Если мы делаем только вот эту технику, просто переднюю палатопластику, то мы дальше здесь накладываем узловые швы внутри, дальше сопоставляем края разреза. И вот этот размер, да, он сокращается, и чуть-чуть ретропалатальный размер тоже сокращается. Нам должно хватить этой нитки на 2 половинки. Значит, начинаем мы, как обозначали вчера, границу с апоневроза, да, спиноназалис постериор, еще называют эту область. Курс понравился насыщенной программой, как теоретической, так и практической, потому что именно за счет теории мы всегда дальше понимаем, что делать на практике. И теории было очень много показательных элементов и со стороны как сомнологических, так и со стороны ортодонтических. Со стороны кадаверных материалов все было на высшем уровне, все инструменты, все расходные материалы было предоставлено в полном объеме, работать было очень комфортно и приятно. Все манипуляции, которые нужно было отработать, все выполнено и все получилось в полном объеме. По хирургии причин храпа была на таком обучении я впервые, поэтому было все это очень полезно для того, чтобы отталкиваться и понимать, куда дальше стремиться, развиваться, чтобы разбираться в причинах и лечить причины храпа. Очень плодотворный курс, новые методики увидели, с зарубежными методиками познакомились, попробовали с оборудованием продвинутым, в частности с каблатором. Больше всего понравилось именно новое понимание того, что мы одними методиками пользовались. Сейчас нам показали некоторые другие, которые, наверное, все-таки более прогрессивные. Попробуем ими пооперировать. Надеюсь, что тоже освоим. Хорошая организация, на каждого курсанта отдельная голова, что тоже важно. Хорошая визуализация, ну и подача материала тоже очень достойном уровне. Я не впервые на Мускадавере, первый раз приезжал на курс Ксении Клименко, очень понравилось. И сейчас тоже хотел одну тему, которая сейчас была, у нас храп и лечение храпа, как консервативное, как и хирургическое. Было очень интересно, приехал, очень все на высоком уровне, кадаверы. И особенно хочу поблагодарить учителей, преподавателей, которые нам прочитали лекции и объяснили все на кадаверах. Очень замечательный, познавательный курс, понравилось все. Диссекция прекрасная, прекрасные лекции, очень все интересно. Но диссекция, конечно, на высшем уровне, да. Можно понять все, сделать, потрогать руками, поработать руками, это очень важно. Этого всегда не хватает на рабочем месте, а тем более это когда осваиваешь что-то новое. Я давно искала курсы, который бы систематизировал мои понимания, знания и принес бы новые знания по поводу храпа и синдрома обструктивного апноэ сна, дал мне понятие, как себя вести, как вести себя с пациентом, что делать, как обследовать, как его лечить. И огромное спасибо организаторам, огромное спасибо Лиане Самвеловне. Очень интересный, полезный курс. И главное, отработка навыков. Приглашаю вас принять участие на нашем курсе на замечательной площадке Мускадавера по лечению храпа и синдрома обструктивного апноэ сна. Постараемся осветить данную проблему со всех сторон, и с участием сомнологов, и с участием стоматологов, и разберем основные хирургические техники. Приглашаются врачи-оториноларингологи, ну и все специалисты, кто интересуется проблемой храпа и синдрома обструктивного апноэ сна, кто встречается с такими пациентами. Но, конечно, курс больше будет интересен именно оториноларингологам, потому что хирургические аспекты больше будут освещаться. Мы постараемся на этом курсе максимально представить все последние современные
методы диагностики, изменилась философия хирургии храпа, поэтому будем разбирать именно с точки зрения последних достижений науки.